приветствую, братья, сестры. Что? Здравствуйте. Сегодня у нас особенный день, день благодарения Богу. С утра только нашел картинку. За все благодарить, ибо такова у вас воля Божья во Христе Иисусе. Да, вы должны за все благодарить, как и за хорошее, так и за плохое. Почему? Потому что это воля Божья чтобы мы были благодарны. Помните место описания, когда в последние времена настанут, станут люди сребролюбивые, да, там будет неблагодарны. Неблагодарны. за что? Просто осознанно, осознанно живет человек и принимает как все положено, не думая, не давая отчет о -то том, кто все это дает. Кто дает такую погоду, кто дает здоровье, силы, кто дает возможность жить, кто дал вообще жить. Люди неблагодарны. Поэтому мы особенно должны быть благодарны, как христиане, несмотря на обстоятельства. И это не просто дата в календаре, а момент, чтобы остановиться и сказать, Господь, Ты был с нами всегда. Ты был с нами весь этот год. Бог благ всегда. Не стоит повторять в это трудное время, когда вокруг война, страх, тревоги, мы можем сказать, что мы живы. У нас есть крыша над головой, есть работа, учеба, хлеб на столе, он дары такие, даже лучше, чем хлеб, да, такие поклова, пирог такой, цветочки. Цветочки. Не цветочки у нас а то, что ты пошел купил, вложил силы, потратил время, и приготовил. Да? У нас есть все необходимое, а самое главное, что у нас есть Господь. Может многое у нас арендовано, может многое временно, может не идеально, но у нас есть все что вам необходимо для вашей жизни и благочестия. Если оглянуться назад на этот год, у нас есть за что благодарить. Я лично благодарю Бога в своем развитии, то, что Бог развивает дальше, то есть не останавливает на этом пути. Я получу водительские права, Благодарность да, Как я это проходил, я вот я оборачиваюсь назад, я просто и шел, я могу, не могу, да, тяжело, да, трудно. Я рассказывал, как ставил машину, я поставил, возвращая, как я это сделал, я не знаю. Вот. Был ли я уверен, что сдам экзамен? Нет. Но сдал с первого раза. <клес> <клес> читал, и я в больнице читал, Илья лучше меня знал, что какие правила дорожные. Практика, да, пришлось тоже доплачивать, Бог давал возможность, благодарность. Господу за Джонсона, который тоже помогал финансово, а и материально, то есть и морально, поддерживал, что давай все, Бог сделает, молимся сделать. Он да? ну, дал, сделали, слава Богу. Почти завершил дипломную работу, тоже благодать Боже. И Мило, что так там все сделали, осталось только сдать. Дети продолжают учебу, растут в вере, в характере. Женой празднуем 15 лет со жизни. Боже благодать, и радость. Церковь хоть и малочисленна, но продолжает служить. Продолжает оставаться церковь велика життя. Мы вместе изучаем Слово. Появляются новые темы, новые мысли, новые силы. И самое главное, мы верим, что у нас есть будущее. Потому что Бог верит. И Он говорит, будь верен в мало. Молись, продолжай, Развивается состав, еще что-то, дальше продвигается, хочу дальше что-то начинать, что-то делать, молюсь, прошу Господа, еще больше что-то познавать. Впереди прекрасные темы, закончить эту диплом, и начать другую работу, а другой диплом, это классно, только где взять силы и времени, а с такими вопросами приходишь к Господи, как, где хочешь иди, иди, иди. Все открыты, семинары ждет просто под этой все обстоятельства, которые вокруг тоже уселяют ну, такое. Так как я смогу, как я брошу, как я сделаю. Так же самое, как это было, то что прошло с правами. Как я смогу, как я сделаю. Бог давал, Бог дал пройти. Самое главное, что у нас есть. И есть еще время, есть будущее. Пусть этот праздник станет временем, когда каждый из нас подумает, чего Бог, что Бог уже сделал в моей жизни. И за что я хочу сказать ему сегодня спасибо. Давайте мы с этой мыслью начнем прославление Бога и будем говорить ему спасибо. Давайте прочитаем 145 псалом, если есть у вас люди. Хвали душа моя Господа. Буду восхвалять Господа до Жить Буду петь Богу моему до Есть. Не надейтесь на князей. На сына человеческого, в котором нет спасения. Выходит Дух Его, и Он возвращается в землю свою. В тот день исчезают все помышления. Блажен, кому помощник Бог святой, у кого надежда на Господа Бога Его, сотворившего небо и землю, но и все, что в них, вечно хранящего в верность, творящего суд, обижен, дающего хлеб. Господь разрешает узников, Господь отверзает очи слепым, Господь восставляет сахбенным, Господь любит праведных. Господь хранит пришельцев, поддерживает сироту и дому, а путь нечестивых из Господь будет царствовать по Бог мой всего. Род и род. Аминь. Такой прекрасный. Псалом еще 144, 2 стиха, 15-16. Очень всех уповают на тебя, и ты даешь им пищу и свое время. Открываешь руку твою и насыщаешь все живущее по благоволению. Все живущее. Бог заботится обо всем. Бог источник всякого добра. Каждый день, когда мы просыпаемся, это уже чудо любит, если вдыхать и выдыхать, это Боже благотворит, благо, да, если мы можем это делать. Мы живем во время, когда много вокруг рушится, но Бог нас хранит. Он дает дыхание, дает силы, дает друзей, дает церковь, дает смысл жизни. И каждое таяние доброе исходит свыше. Если мы сегодня на этом месте, значит Бог нас он открыл свою руку и насытил нас не только хлебом, но и надеждой. Давайте сегодня мы будем говорить, Господу спасибо за то, что мы живы во время войны, за то, что у нас есть хлеб, у нас есть дом. За то, что есть работа, учеба, есть семья, есть церковь, есть любовь, вера, надежда. И за то, что Христос наш Спаситель, это великая благодарность Господу за Христа. Так что благодарное сердце, даже благодарность делает сердце мягким. Осознать то, что, за что для нас сделал Христос, даже за это мы должны быть благодарны. Ибо достаточно для тебя благодать моей, говорит Господь. Бог достоин благодарности. Давайте поднимемся. Господь, благодарить Тебя за все доброе, что дал нам в этом году. за хлеб, за семью, за церковь, за труд, за учебу. Благодарим за то, что даже в тяжелое время Ты всегда с нами. Прости, Господь, наш робот, наши сомнения. Даруй нам веру, радость и, главное, это благодарное сердце. Благодарим Тебя за Иисуса Христа, нашего Спасителя, и надежду, которую мы имеем в нем. Пусть Твоя милость будет с нами и в этом году. И благослови нас, чтобы мы всегда были благодарны Тебе. Благослови это служение для славы Твоей, великий наш Бог, Отец Святой Дух. Аминь. Аминь. Аминь.